Рок-концерт – это всегда драйв, куча отрывного веселого народа. Юбилейный рок-фестиваль прошел именно так, под яркие возгласы и аплодисменты зрителей. Своими новыми композициями любители рока порадовали группы «Дисфория» и «Черноводия» из Волгореченска, «Флэшбэк» и «Манифест» из города Шуя, «Путрификейшн» город Иваново и «Триггер» Нижний Новгород. На концерте были представлены новые синглы, а также кавер-версии песен известных групп и исполнителей. Атмосфера была настолько заряженной позитивной, что огромная волна то ли счастья, то ли эйфории захлестнула все вокруг. Команды показали себя опытными музыкантами, верящими в вечную истину рок-музыки и любящими свое дело. Исполнение каждой композиции сопровождалось шквалом аплодисментов. И звук, и свет в этот вечер были на высоте. После выступления многие благодарили группы и просили сыграть на бис. Десятый юбилейный фестиваль «Тяжелый марш» прошел в Гореченской на хорошем эмоциональном подъеме. Отличное настроение на весь оставшийся вечер поклонникам тяжелого рока было обеспечено. Подробный отчет о фестивале смотрите в нашей программе в ближайший четверг.